Мы уже рассказывали о том, что в Азовское море постепенно возвращаются азовки. Специалисты связывают рост популяции этих млекопитающих с увеличением солености воды. Жители и гости Бердянска неоднократно находили на пляжах погибших морских обитателей, но живые азовки встречались очень редко. Заместитель начальника Бердянского отдела национального парка Роман Лопатин не только опытный инспектор, но и житель косы. Но даже он в впервые видел Азовку так близко. Была возможность его погладить руками, пощупать, потрогать. Погладили, пощупали, потрогали. Жив, здоров. Дельфин, я надеюсь, на сегодняшний день. Последние пару лет лично мною, да и остальными, замечено, как бы популяция дельфинов увеличивается. По крайней мере, то количество, которое было 3-4 года назад, и то, которое сейчас, ну, сейчас намного больше. Намного чаще они встречаются, появляются. О чем это говорит? То ли вот из-за того, что вода посолонила, то ли действительно рыба млекопитающие возвращаются в наши воды, к нашим берегам. Время покажет. По словам Романа, животное заметили барахтающимся в заливе, всего в нескольких метрах от берега. Азовка попала в западню на мели и могла погибнуть. Инспекторы Приазовского парка осмотрели китообразное и помогли ему выбраться на глубину. Удалось его оттянуть на глубину в руками вручную фактически вручную здесь дно мелкое то есть до ближайшей ямы метров 200-300 как бы ну тянули как могли заняла эта операция там пару часов буквально ну все что аккуратно чтобы его не повредить не травмировать ну ничего успешно отправился он свободное плавание, свободное плавание. Будем надеяться, что этот детеныш залечит свои раны и выживет. К слову, эти кадры можно считать уникальными, ведь в нашем городе еще никому не удавалось снять на видео Азовку с такого расстояния. Ну, этот дельфин, этот дельфин, я не знаю, он просто малыш, весом килограмм 15-20, размерами там всего сантиметров 7, ну, в районе метра. То есть просто бестолковый малыш, который либо за добычей погнался и выскочил на мель, либо действительно какие-то природные воздействие, то есть отход воды и тому подобное, что-то произошло. То есть начало этой истории мы не видели.